В тумане утренним неверными шагами я шел к таинственным и чудным берегам. Боролась заря с последними звездами, еще летали сны, и схваченная с нами душа молилась неведомым богам. В холодный белый день дорогой одинокой, как прежде я иду в неведомой стране, рассеялся туман, и ясно видит око, как труден горный путь, и как еще далеко, далеко все, что грезилось мне. И до полуночи неробкими шагами все буду я идти к желанным берегам, туда, где на горе под новыми звездами весь пламенеющий победными огнями меня дождется мой заветный храм.